Сегодня у нас уже традиционная встреча на тему здорового питания, здорового образа жизни. И мы говорим не только о продуктах Philips, которые помогают вести этот здоровый образ жизни, мы говорим про важные вещи о продуктах, о том, как их выращивать, о том, как правильно их потреблять и когда правильно их потреблять. Ну и Philips, естественно, всегда в помощь делать это легко, быстро, вовремя. Практически все необходимые для жизнедеятельности организма вещества содержатся прямо в таком концентрированном виде в свежевыжатых соках и особенно в смузи. Для того, чтобы с утра получить энергию и запасы прочности в виде витаминов и микроэлементов, после того, когда вы на завтрак употребили некий обволакивающий продукт, это может быть отвар семени льна, несколько ложек каши, может быть даже несколько ложек творога или любого кисломолочного продукта. Очень было бы хорошо употребить большую порцию ягод, фруктов или стакан свежевыжатого сока, лучше с клетчаткой, то есть смузи. И желательно, чтобы ягоды, фрукты или овощи эти были из местных климатических условий.